Господу помолимся. Владыка Вседержителю, Святый Царю, наказуй и не умерщвляй, утверждай не спадающие, возводяй и низверженные. Телесные человека в скорби исправляй, молимся Тебе. Боже наш, рабу Твою тяжко болящую любовь, немощтвующую посети милостью Твоей. Прости ей всякое согрешение, вольное и невольное. Ей, Господи, врачебную Твою силу с небесе не спасли. Прикоснись и телеси, угаси огневицу, укроти страсть и всякую немощь таящуюся. Буди врач рабе Твоей тяжко болящей любови, воздвигни я от одра болезненного и от ложа злобления цело и всесовершенно. Даруй ей, Церкви Твоей, благоугождающую, творящую волю Твою. Твое бы есть же миловать Тебя и спасать, и на Боже наш, и Тебе славу высылаю, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.